Елена и Максим переехали в свою новую квартиру в Минск-Волт около 5 месяцев назад. В апартаментах площадью 66 квадратных метров молодая семья решила сделать 2 изолированные комнаты, большую гостиную, раздельный санузел и гардеробную. Наша основная комната, кухня, совмещенная с гостиной. Мы специально не возводили стену между кухней и гостиной, так как хотели объема, пространства в этой комнате. Не хотелось делать маленькую кухоньку и маленькую гостиную или там маленький кабинет. Гостиная и правда получилась просторной. По правую сторону от входа разместилась кухня с обеденным столом. По левую – телевизионная зона, рабочий уголок и диван. В интерьере гостиной используется 2 уровня света. Верхний – это споты и трековый свет. И средний – это подвесные светильники над обеденным столом. У Елены много рабочей поверхности на кухне, ведь ее длина больше 4 метров. Столешница, конечно, из компакт-плиты. Она всего лишь 12 мм толщиной. Мы искали столешницу, чтобы можно было врезать моечку под столешницу. Варианты самые популярные – это камень, искусственный камень, но компакт-плита намного дешевле, чем даже искусственный камень, и визуально нам нравится, что она такая тоненькая, миниатюрненькая. В гостиной теневой потолок. Это натяжной потолок без плинтуса, который образует теневой зазор между потолком и стеной с четким черным контуром. В квартире раздельный санузел, хотя хозяйка признается, что поначалу задумывались о совместном, а освободившуюся площадь использовать под гардеробную, но быстро от этой идеи отказались. Тем более, что в зоне входа в квартиру гардеробное место нашлось и так. Выполняется функция прихожей, можно повешать верхнюю одежду, поставить обувь, и в то же время есть много места для хранения. Одна из 2 изолированных комнат – это спальня, где помимо привычной мебели для такой комнаты стоит еще детская кроватка и пеленальный столик. К тому времени, когда ребенок подрастет, для него будет подготовлена соседняя комната. А пока же эту комнату временно занял глава семьи в качестве рабочего кабинета. Телевизор мы специально не вешали в спальне. У нас такая принципиальная позиция, что в спальне не должно быть телевизора. Это место отдыха. Обожаем это окно. Мы лежим на кровати перед сном, можем смотреть в окошко. Минск мир сияет, столько огней. Здесь обязательно нужно было устанавливать роль-шторы, блэкаут. В будущей детской комнате при возведении перегородки сделали нишу для шкафа. Это позволило его смонтировать так, что двери шкафа стали в один уровень со стеной. Пока что здесь помимо временного рабочего кабинета стоят нечасто используемые вещи, а на теплых батареях греются домашние питомцы. Строительство Минск-Волт продолжается. Елена, из окон квартиры которой комплекс как на ладони, отмечает высокие темпы строительства. Каждый день мы наблюдаем за строительством 4 первых домов в кварталах Happy Planet. С уверенностью могу сказать, что стройка идет быстро. Казалось, еще вчера я там видела первые 3 этажа первых 2 домов, а уже, по-моему, 9 или 10 возводится. Очень быстро строят.